А мы продолжаем выпуск. На сцене городского объединения «Досуг» в 9-й раз дул свежий ветер. Фестиваль бардовской песни состоялся. В этом фестивале принимают участие авторы-исполнители, любители бардовской песни, да и просто романтики. У большинства нет музыкального образования, но в данном виде творчества это не всегда нужно. Именно на любви к слову она и образуется. Сейчас, конечно, у современных авторов, которых мы называем бардами, очень сложная гармония, там 9, 13 и так далее. Понятно, что разными методами играют не на 3 аккордах. Но самое главное, что все-таки поэзия – это превуалирующая составляющая вот этой песни. И я очень счастлив, действительно счастлив, потому что ведь когда молодежь приобщается к поэзии, это значит, что страна будет жить. На фестивале прозвучали песни авторов-исполнителей, которые принимают в нем участие уже много-много лет, практически с первых дней его проведения. Скрывая пол лица в тени земли, нам месяц улыбается половинка рта, что в мыслях у него. Поди пойми, что в мыслях у меня дорога без конца, что в мыслях у него. Поди пойми, что в мыслях у меня дорога без конца. Маленький северный рай, каменные цветы, падают все мосты на небо, и на небо падаем мы. Молчит, не дает ответ, слезы льет город мой. Ему уже 70 лет, а он еще молодой. Самые многочисленные участники фестиваля, как, впрочем, и всегда, это воспитанники Максима Лютых, гитарная студия «Камертон». Они умеют создавать особую творческую атмосферу. Мне брат мой сделал лыбовый лук, пой, тетива, пой, пой, пой. Взял мой лук, тепло его рук, стой, тишина за мной. Упругость взяла оленьих жил, сторонись, зверь, берегись, враг. Мне в руки брат стрелу вложил и говорил мне так: призови даль, собери мысь, скажи стреле, не промахнись. Волей моей не ради зла, бей ровно в цель, моя стрела. Когда ты вернешься, все будет иначе, и нам узнать друг друга. Когда ты вернешься, а я не жена и даже не подруга. Когда ты вернешься ко мне так безумно, тебя любивший в прошлом. Когда ты вернешься, увидишь, что жребий давно и не нами брошен. Я найду в себе в самой глубине белый фитилек и зажгу его, чтоб светил тебе мой огонек. Окна распахну, в них ворвется с утром подруга любовь, и оживет во мне мой маленький оркестр маленьких богов. В номинации «Надежда» фестиваля диплом вручили Никите Бывалину. Специальный приз за авторскую индивидуальность у Бориса Бламбера. Диплом за авторскую индивидуальность вручили Марине Коробицыной. Статуэтка за мастерство досталась Сергею Штыкову. Диплом в номинации «За чувство стиля» Виолетте Ивановой. Диплом в номинации «Открытие фестиваля» вручили Бард-квартету. В этом году гран-при получил дуэт братья Владимир и Станислав Кузнецовы. Когда перед тобою возникает красивая и трудная гора, такие мысли в сердце проникают, что снова выйти нам в поход пора. И мы уходим в мир суровый этот, где суждено не каждому пройти, где видно, как качаются планеты,
на коромысле Млечного Пути.